Нас всех заменит AI. Так ли это? Давайте разбираться. Всем привет! Сегодня будет экспериментальное видео, в котором мои мысли про будущее AI будет рассказывать сам AI. Ну да, вот такая вот утопия. На днях, гуляя по набережной Рейна, я записал на диктофон своего айфона мысли, почему этого может не случиться. Хотел бы немножко поразмышлять на тему этого всего хайпа о том, что AI заменит всех сотрудников. Дальше закинул этот войс в ноутбук LM от Google. И на основании этого войса нейронка создала видео. Не забывайте делиться своим мнением в комментариях. И приятного всем просмотра. Вокруг столько разговоров, что искусственный интеллект вот-вот отберет у всех работу. Но что, если прямо сейчас происходит что-то, очень странное? Сама технология вроде как дешевеет с каждым днем, а вот использовать ее на полную катушку почему-то становится все сложнее и дороже. Это и есть экономический парадокс ИИ, и сегодня мы попробуем разобраться, что же за ним стоит. Итак, вот о чем мы сегодня поговорим. Сперва погрузимся в сам экономический парадокс. Затем посмотрим, в какую цену обходится рентабельность для создателей ИИ. Зададимся вопросом, а когда, собственно, ИИ становится дороже человека. И обсудим то, чего ему пока критически не хватает. Это память и контекст. Ну и в конце, конечно, заглянем в его такое неоднозначное будущее. Что ж, поехали. Часть первая. Давайте посмотрим на этот удивительный опыт, с которым, возможно, многие уже и сами столкнулись, если активно пользуются современными нейросетями. Так, в чем же суть парадокса? Смотрите. С одной стороны, стоимость токенов — это, грубо говоря, цена за единицу работы ИИ. Она постоянно падает, то есть каждая отдельная задачка обходится дешевле. Но, с другой стороны, компании-разработчики все сильнее закручивают гайки, то есть ужесточают общие лимиты на использование. И это, знаете, не просто какое-то смутное ощущение. Люди, которые платят и 20, и даже $100 в месяц за премиум доступ, в один голос твердят: лимиты начали просто таять на глазах. Получается, платишь столько же, а то и больше, а в итоге получаешь меньше реальной работы. Но почему так происходит-то? Чтобы это понять, нужно заглянуть за кулисы и посмотреть на экономику тех, кто эти технологии, собственно, и создает. Так что же, в конце концов, происходит? Это какой-то технический сбой, хитрый маркетинговый ход или что-то совсем другое? Давайте разбираться. Есть несколько версий. Может быть, дело в самой технологии, алгоритмы усложнились или модели стали давать более качественные ответы, а это, ясное дело, требует больше ресурсов. Но есть и куда более простое, приземленное объяснение, которое, скорее всего, и есть ключевое. И все дело, как обычно, в деньгах. Это не какая-то техническая необходимость, а чистое бизнес-решение. Лаборатории, которые создают ИИ, просто отчаянно пытаются, хотя бы выйти в ноль. Просто чтобы был понятен масштаб, такие гиганты, как OpenAI и Anthropic, буквально сжигают миллионы долларов каждый день просто на поддержание своих систем. Прямо сейчас они глубоко убыточны. И вот это ужесточение лимитов — это один из немногих реальных способов хоть как-то контролировать эти гигантские расходы и приблизиться к рентабельности. Хорошо, AI становится дороже для конечного пользователя. Но к чему это приводит уже в реальном бизнесе? И вот тут возникает совершенно фундаментальный вопрос для любого предпринимателя. А что будет, если в какой-то момент окажется, что и агент обходится дороже, чем живой сотрудник? Экономика здесь да нельзя простая. Автоматизация имеет смысл только если она экономит деньги. Но правда, ни один бизнес в здравом уме не будет заменять человека машиной, если эта машина обходится дороже. Особенно там, где стоимость человеческого труда и так невысока. И ведь дело не только в цене, правда? Есть еще и надежность. На текущем этапе развития AI-агенты все еще совершают порой глупейшие ошибки и просто пасуют перед нестандартными задачами. Человек же гораздо гибче. Он лучше адаптируется к хаосу и непредсказуемости реального мира. Давайте рассмотрим один очень простой жизненный пример, который отлично показывает, где именно проходит эта ключевая разница между человеком и машиной. Представьте себе типичную рабочую ситуацию. Кто-то говорит коллеге: слушай, надо переделать ту штуку, которую мы вчера делали. Казалось бы, простая фраза, но за ней скрывается огромный пласт общего контекста. Коллега-человек, скорее всего, все поймет. Он помнит, что вчера они вместе работали над иконкой для приложения и молча приступит к работе. А что сделает ИИ? Он задаст вопрос: пожалуйста, уточните, что вы имеете в виду под штукой. У него нет этой общей памяти, нет контекста прошлых совместных задач. Ему каждый раз нужны максимально четкие и подробные инструкции. И вот она, одна из главных проблем на сегодня. У ИИ нет памяти в человеческом смысле этого слова. Он не может просто вспомнить, что вы вместе делали вчера. И эта критическая нехватка контекста делает совместную работу с ним очень-очень сложной. Все это подводит нас к самому главному вопросу: так что же нас всех ждет в будущем с таким ИИ? По сути, сейчас мы стоим на развилке. С одной стороны, невероятные обещания огромной экономии, а с другой — вполне реальный риск получить новые, совершенно непредвиденные расходы. То есть смотрите, нам всем обещали, что рутинные задачи можно будет просто передать искусственному интеллекту и сэкономить кучу денег. Но есть и обратная сторона. Реальный риск, что в итоге за ИИ придется платить больше, чем раньше платили человеку. Человеку, который к тому же справлялся с работой лучше и дешевле.
Так чем же в итоге станет ИИ? Инструментом для настоящей, ощутимой экономии или просто модной дорогой игрушкой? Новой статьей расходов, которая в конечном счете не оправдает вложений? От ответа на этот вопрос зависит не только будущее самих технологий, но и то, как все мы будем работать в ближайшие годы. Ну что скажете, заменит AI таких креаторов, как я? Или, быть может, она уже заменила вашу профессию? Не забывайте подписываться, чтобы не пропустить следующее интересное видео. Жду вас в комментариях.